установки, ребята. Чанган, Хавал и Черри. Знаменитая Черри. Вот Джек, свежий продукт. Вот Вейв. Сколько там, помните? Она сгорела, выгорела нахуй вообще. Вон свежие машины, новые машины. Вот Черри. Интересно. Вот еще одна Черри. Здравствуйте. Что у вас здесь? Коробка дергается. Пробег? Пробег 72? Робот. Робот. Робот все задергался? Черри. Это все капиталки, ребят, вон снят. Еще одна черри. Ну, еще одна черри. Все, снятая коробка, ребят. Это не таксист. Чанган, это наш частый гость. С моторами здесь они все. Как бы не хотелось, ну, ремонт капитальный двигателя. Манджара.